Какой праздник в вашей семье самый любимый? Думаю, не ошибусь, если скажу, что большинство из нас с нетерпением ждут Нового года и Рождества. Волшебное время с запахом елки, мандаринов, разноцветными гирляндами, подарками, а главное – уютными семейными вечерами за неспешными разговорами. Собрать в полном составе семью героев нашей сегодняшней программы непросто. У Игоря и Татьяны Рыжковых 8 детей. Причем все они без преувеличения не сидят без дела. Учатся, занимаются спортом, музыкой. Здравствуйте. Здравствуйте. Игорь, Татьяна, представьте, пожалуйста, всех своих домочадцев очаровательных. Вся ли семья сегодня в полном составе? Почти вся семья. Сегодня у нас 7 деток с нами. Старшая дочка уже закончила школу и в этом году поступила в Томск и учится на оркестровых инструментах. Будет в будущем у нас педагогом и артистом по скрипке. Как старшую дочку зовут? Ее зовут Анюта. Анюта. Анюте привет. Давайте все передадим Анюте привет. Мы очень скучаем. Вторая вот Катюшка. Все подряд у нас идут. Потом Ульяна, потом Степан по возрасту, потом Варвара рядом, Паша и последние наши Витя и Маша. Очень приятно. Татьяна, Игорь, вот у вас 5 родных детей и 3 деток приемных, да? Скажите, пожалуйста, когда пришла такая мысль, понимание, что чужих детей не бывает, и вы решили взять, пополнить свою семью, взять деток в семью? Пришла такая мысль еще только когда мы поженились. Ну, ты ее принял вроде, но отложил в сторону. Вроде согласились, что когда-то мы хотим сделать доброе дело и взять в семью того, кого оставили по ряду обстоятельств. Ну вот когда у нас было уже 3 деток, маленьких девчонок, эта мысль опять к нам пришла. Но тогда мы уже осуществили ее, и как-то все так быстро получилось. И у нас появился Степан. И он как-то совершенно спокойно влился. Ему было всего годик, и девчонки чуть его старше. То есть все они погодки, и как-то все 4. Ну где 3, там и 4. Ни девчонки, ни мы не считаем, что не различаем. Родные там. Все родные. У меня вот эта мысль, наверное, еще с детства была. Такое желание было, потому что жизненный тоже пример был. Вот. Где я жил раньше, на Парниковке, были такие семьи. И когда мы уже с Татьяной встретились, поженились, начали жить, и как-то я, может она озвучивала это первый раз. Ну, как-то само собой согласно это у нас появилось. Противоречий не было. Решили, давай попробуем. Поехали вот в детский дом, нам показали, вот ребятишек. Мы никого не выбирали, кого привели, того сразу как воля Божия приняли. Вот. У меня еще почему-то было желание иметь сына именно, чтобы его звали Степан. А нам привели вот мальчика, а мы спрашиваем, как зовут? Степа. Точно знамение было. Да. Степа, и все. Мы переглянулись, и все. А сами вы росли в многодетных семьях, нет? Я нет. У нас в семье 2, я и сестра. И нас также. Как и большинство наших сверстников, мы росли в простых шахтерских семьях, где не было разговоров ни про Бога, ни про что-то там, большие семьи. Сколько лет вы вместе? Скоро 20 лет. 20 лет. А вот сейчас вопрос на засыпку. Расскажите-ка, дети-то кто-то из детей знает? Как мама с папой познакомились? Вот их историю любви, так скажем. Кто знает? Они встречались достаточно недолго. Их познакомила наша тетя Рита. И они сразу понравились друг другу. И начали гулять, встречаться. И они вроде встречались 2 или 3 месяца, по словам родителей. И все, потом папа сделал маме предложение. Так, родители, так было? Да, так и было. Быстро. Быстро все.
Вот, ну, мы уже были как бы взрослые люди. Нам было по 24 года, да? Вот, уже как бы созрели к этому, уже готовились мысленно, что надо создавать семью. А что привлекло-то вот в друг друге? Все подруги мои уже были замужем. То есть вот эти, как говорится, как раз 90-е годы, непростые были времена, и поэтому, и, конечно, у девушки мысли, что ну где найти, я вот здесь училась, здесь и работала уже, поэтому никуда не уезжала, все в Прокопьевске, в роддом. И вот родственница, зная вот мой интерес, да, ну, к тягу к церковному, то есть я как бы все равно, ну, я в хоре пела церковном, а Игорь уже закончил к тому времени семинарию Тобольскую. И зная вот это, что у меня есть такая тяга, она спросила, тебе не хочется познакомиться? И поэтому он был, конечно, мне очень интересен в этом плане, что он не как все. И меня к этому тянуло, и вот это нас и объединило. А вообще вот многодетная семья, есть плюсы, минусы? Вот как бы вы сейчас уже, окунувшись во все это, сказали? Дети же не сразу 8 их свалились, а по одному потихоньку. И оно как само собой разумеется. И понимаешь, что если Господь дает этих детей, дает и сил, чтобы их и воспитывать, и с ним, и любить. Конечно, есть трудности, сложности и минусы, но все по силам. Да, как одно целое, большая семья, дружная, и даже кто-то уезжает на соревнования, нам уже становится скучно, не хватает общения даже. Вон Витя плачет всегда, когда Паша уезжает. Да, Да, они ведь у нас правда. хоккеисты. И Скучаешь? на турнир Паша уезжает, они вот даже играть по одному не умеют. Старший и младшим помогают постоянно, да? Когда Стараются. есть возможность. Их просто практически не бывает дома. Они у нас с 4 лет все в спорте. И Вот давайте об увлечениях. Расскажите, коль мы этой темы коснулись. Я уже на протяжении 8 лет занимаюсь плаванием, а также сейчас поступила в ТФК, в техникум физической культуры. И сейчас вот недавно пошла на регби. ну вот мы их вместе отдали, Ульяну и Катю одновременно. Мы Да, также мы сейчас, получается, 9-й год уже ходим. Нам это очень нравится, это очень полезно для здоровья, и уже даже не представляем, как можно без плавания. Они много ездят на соревнования, выступают, имеют разряды. Это дисциплинирует их. Да. Они сами встают сейчас. Я встаю еще в школу будить маленьких, они уже у порога одеты, все, они выходят в 6 утра. На тренировке. Да, тренировки, у Ули по 2 тренировки в день. Она у нас кандидат в мастера спорта. Планирует она, конечно, тоже идти по этой стезе. Я старший брат. Хожу на хоккей С 4 лет. с 4 лет. Ходил в музыкалку, закончил, получил диплом. Играл на аккордеоне. Как разносторонний получается. И спортсмен, и музыкант. Да. Да. Мы решили его со всех сторон так развивать, Степу. И все нравилось тебе? Да. Да? Ну, сейчас В кадетке учусь. Хоккей, когда успеваю, хожу по выходным. Музыкалку закончил. Я уже около 7 лет занимаюсь вокалом, такая не Маяковского. Хожу в музыкальную школу, тоже где-то с 5 лет. У тебя какой инструмент? Я играю на фортепиано. Я вот занимаюсь в вокальной группе «Крошка и нот», и мы ездим по разным городам. Вот мы недавно были в Томске, там мы заняли 1 место. В Красноярске были, там мы тоже заняли 1 место. В Москве были, в Санкт-Петербурге 3 раза. То есть ездим по разным точкам России. Варь, у тебя, наверное, нет уже сомнений, кем быть. Нет, по музыке пойду. А Варя артистка дома, ты тоже артистка, нет? Развлекает вас? Конечно, Вот, да. каждые праздники. Вот Ваня нас Она спасает. основная у нас. Но вообще я говорю, что у нас и несколько инструментов, да, детки владеют. Поэтому у нас всегда какие-то праздники, у нас всегда концерт. Степа на аккордеоне, Паша на баяне. Могут они вместе, ансамбли замечательно играют. Анютка на скрипке, на гитаре. Поэтому у нас музыка всегда звучит. Как мы дальше знакомимся? Дальше Паша. Паша, рассказывай. Павел. А я, как и старший брат, занимаюсь с 4 лет хоккеем. Я стою на воротах. И еще я занимаюсь на баяне.
в музыкальной школе. Мне вот интересно, вам нравится и то, и другое, да? Да, То есть это вот не утомляет? да, мне очень нравится. Конечно, это новое общение, развиваешься. Друзей много, да? У них педагоги очень у всех хорошие. Также разные города, везде посмотреть, побывать, охота, интересно. А малыши ваши чем занимаются? Да, может, скажи, чем ты занимаешься? Я хоккеем. Ты тоже хоккеист. 3 хоккеиста в семье. Вратарь. Я вратарь. Ты тоже вратарь? Я на плавание хожу. Какие вы молодцы. Получается такая в семье и команда пловцов, хоккеистов и музыканты, правильно, да? Считаю, что мы счастливые люди, что мы живем в нашем родном любимом городе. Все возможности для развития, для жизни у нас есть. Дети все пределы. У детей всех увлечений. А родители чем увлекаются? Ну, я понимаю, что масса забот по хозяйству, да. Тем не менее, есть какие-то увлечения, какие-то отдушины, где вы отдыхаете, да, вот остаетесь один на один с собой. Мама у нас очень творческая личность, она постоянно сочиняет какие-то стихи, Сценарий музыку. нам делает. Мы ставим сценки. Татьяна, вы кто по образованию? Или откуда это вот такое? Ну, я пианист. Вы тоже, у вас, да, образование музыкальное? Да. Я учитель музыки в дипломе. Тоже с 5 лет я занимаюсь фортепиано, поэтому, но творческое такое начало, что-то придумывать, у меня это с детства, поэтому я это все люблю. Отдушина, наверное, скорее всего, у нас это храм, потому что каждое воскресенье мы все бываем в храме, помогаем папе, мы поем. Сейчас с Варей, раньше Аня мне помогала. После Рождества на святках будем показывать небольшой музыкальный спектакль. И это у нас традиция. В храме, да? Да, это каждый год. До этого мы служил наш папа 11 лет в поселке Трудоармейский. У нас была там прекрасная воскресная школа. Мы постоянно ставили спектакли на Рождество и на Пасху. Я писала сценарий. А также хочу еще добавить то, что папа у нас с утра, несмотря на свой загруженный график, он очень много работает. Он каждое утро, когда мы еще спим, занимается зарядкой, спортом. Вот я встаю, иду умываться и вижу, он уже занимается в это время в зале. Он очень любит тоже спорт, бегает по утрам, даже зимой. Это, наверное, тоже мне заложили с детства. Мои родители тоже любили спорт. Вот, и в свое время меня отдали. Тоже с детства занимался спортом. И это до сих пор, как говорится, в крови. Вот, Потребность, да, уже? Да. Как умываться, зубы чистить. То же самое. Зарядку утром не сделал, уже все, себя некомфортно чувствуешь. А вообще, конечно, я считаю, что я счастливый человек. Это на самом деле счастье. Иметь детей. И не одного, а несколько. Конечно, некоторые семьи воспитывают и больше детей. Мы тоже удивляемся. Кажется, даже вы удивляетесь. Да, конечно. Да, примеры есть, когда вот мне все говорят столько много, а мне не кажется, что у нас много. Да. Потому что я видела и 10, 15, и 20. Конечно, мы надеемся, что дети наши вырастут хорошими людьми. Только об этом мы молимся и просим, чтобы они были счастливы в этой жизни, научились жить, вот, чтобы у них все сложилось, чтобы у них были хорошие мужья, жены. Об этом молимся, потому что счастье наших детей – это наше счастье. Скажите, а вера помогает в воспитании? Это основа. Это основа воспитания. Потому что, конечно же, не все складывается. И бывают и трудности, и скорби, и болезни. И вера в Бога, она помогает это все перенести. Хотелось бы, конечно, тоже с благодарностью вспомнить тех людей, которые нас окружают. Нам очень много помогают люди. То есть знакомые, близкие. Знаю, что у нас большая семья, помогает. И материально, и поддержкой, и советом. И детки нас тоже понимают и тоже стараются не подвести. Игорь, но тем не менее, даже в бытовой вот сфере, да, в быту очень сложно ведь, Татьяна. Столько деток, нужно все успеть, накормить, убрать, постирать. С нами живет бабушка, и она очень сильно помогает маме, готовит, уроками нам иногда помогает. Это ваша мама, да, Татьяна?
Мгм. Дай бог ей здоровья. Каждую субботу мы убираем, делаем генеральную уборку. Мы уже распределяем, кто что делает. Девчонками? Да, ну и мальчики, конечно, они тоже пылесосят постоянно. У нас есть график, да, уборки. У Да. порога. У каждого свой день. Каждый свой день. Следить за обувью и мыть. По возможности мы стараемся помогать маме, но мама постоянно входит в наше положение, значит, что мы устаем сильно и старается все на нас жалеет постоянно и старается делать все сама. А вот в праздничные дни вообще вы что больше любите? Какой праздник вам ближе? Рождество или Новый год? Или может быть Рождество, конечно, Да. Пасха. Мгм. Самые такие вот дни. церковные праздники? Да? Вообще мы счастливые люди. У нас и мирских праздников, церковных. Хоть каждый день праздник вот у нас. Во-первых, сколько у нас дней рождения, Да. представьте. Новый год, конечно, мы отмечаем, так как мы привыкли с детства. Но так как мы сейчас семья верующая, мы соблюдаем посты. Все. Все дети. Да, все детки, они привыкли. Правда? Большой Да. сложности нет. Да, это наоборот для нас польза, нам это нравится. Даже легче как-то становится. Да, спрашивают. Жизни. Ну, некоторые наши друзья тоже знают, как вы поститесь. Для нас, наоборот, это очень полезно, это хорошо, нам это И нравится. вот Даже не здесь, тяжело. и вот здесь, Да. конечно, это Господь помогает, просто дает силы. Иногда кажется, как вот сейчас, особенно Великий пост, он большой, трудно, а как-то все равно Господь дает силы, и все проходит. Да, тем более весь день в движении, много тренировок. Нагрузка такая физическая, да? у Не всех? ощущаешь, как будто у тебя пост. На Новый год у вас тоже постный стол, да? Да. А какие блюда на Новый Не год? скажешь, что он постный, там так много всего вкусного. Карп, осетр, мы все это едим. У нас, ну, мы же говорим, что мама и бабушка у нас просто... Обожаю готовить. Да, они очень вкусно готовят, и они столько разных блюд. То, что даже в постные дни Картошечка. у меня... Ну, все мы удивляемся, как можно так готовить вкусно. То есть все придумать, каждый год что-то новое, и все вкуснее и вкуснее. А на праздничный стол вместе готовите, нет? Девчонки любят помогать, когда как-то праздник, они любят этим что-то порезать, да, украсить, принести. Также собираемся, как и обычная семья, у телевизора слушаем, ждем бой курантов, загадываем желания. Все как у всех. А про Рождество расскажите, как вот сегодняшний день вы, сегодняшний праздник отмечаете? Ну, мы ночью служили рождественскую ночь. Малыши у нас спали, конечно. У нас есть такая традиция, то, что мы каждый пишем пожелания, ложим под подушку, и на следующий день просыпаемся. Письма нету, и у нас какая-нибудь сладость. Желания сбываются, которые загадываете? Да, конечно. Каждый год у нас подарки. Все, что напишут в письме, то и будет. Но самое главное, это мы в течение поста стараемся работать над самими собой, ошибки свои исправляем. У каждого у нас есть свои недостатки, мы их знаем и начинаем просить у Бога помощи исправиться. И в течение поста все равно мы как-то стараемся, и когда вот пост кончается, особенная радость такая. А вы потом вот как-то анализируете все вместе, общаетесь, что получилось, как вот это, как Да, мы разговариваем, садимся все вместе, разговариваем. Всегда. Ребятишки рассказывают какие-то свои проблемы. Мы стараемся посоветовать, как поступить. Еще вот мы семейными вечерами также любим кино все вместе посмотреть. Вообще прям с детства самого. Все садимся на диван, у нас большой диван. Включаем кино. Книги читаем. Книги читаем, да, это тоже мы очень любим. вместе тоже? Да, мама постоянно читает, она Вот. умеет вот рассказать книжку нам правильно по голосу, то есть это как спектакль, она даже делает сама. Мама читает нам сказки поучительные, рассказывает вот малышам о Боге, про его детство, про всех святых. Возвращаясь к Рождеству, вы также елку ставите. Когда Да. ставите? На Новый год стоит уже? Ну, да, конечно, чуть-чуть пораньше даже. А как-то наряжаете, может быть, по-особенному, нет? Ну, украшаем все вместе. Да, елку. Есть много игрушек, но чтобы все было красиво, конечно, мама приложит свою руку. Гирлянды. В каждой вешаем. комнате Мы с у тобой нас гирлянды, все сверкает. Абсолютно в каждой комнате. Да, мы любим все украшать, вот, чтобы было это ощущение. Чтобы было настроение. Ну, потом мы ездим к родителям,
Вот обязательно. На Рождество именно, да? Угу. На следующий день отдохнем и посещаем родителей, с родителями все это отмечаем. Им очень приятно, и нам тоже радостно. Скучать не приходится, потому что мы все время где-то. То мы болеем на плавании, то мы на хоккее болеем на трибунах, то я с Варей по всем концертам. Я вот на всех городских мероприятиях. Так что мне совсем не скучно с моими детьми. И вам с мамой, с папой с такими не скучно, да, тоже? Совершенно. Ну, а сейчас у вас есть подарок, да, рождественский, песня. Давайте исполните ее, пожалуйста, для наших телезрителей. В Рождество Христово ангел прилетел, он летел по небу, людям песню пел. Вы, люди, ликуйте весь день, торжествуйте, ведь Христово Рождество. Вы, люди, ликуйте весь день, торжествуйте, ведь Христово Рождество. С Рождеством! Наша программа не только принимает гостей, но и ходит в гости. Завтра именно такой случай. Нас пригласила провести вечер у своего камина одна гостеприимная прокофьевская семья. Присоединяйтесь, будет интересно. Парк-отель «Аврора» приглашает за яркими впечатлениями от зимнего отдыха. Гостиница, ресторан, лобби-бар, боулинг, бильярд, тренажерный зал и аквацентр. Путевка выходного дня на 2 суток всего за 8600 рублей. Дети до 9 лет бесплатно. Номера категории «Стандарт». 3-разовое питание. Час посещения аквацентра в подарок. Веселее вместе в одном месте. Звоните 61 97 91.